Наконец-то я нашла классный встраиваемый холодильник для маленькой кухни. Сейчас покажу. У него удобная боковая подсветка и общего пространства достаточно, чтобы разместить продукты на каждый день. Внизу глубокий ящик для овощей и фруктов, довольно вместительная морозилка. В дверце тоже достаточно места для бутылок, соусов и мелочей, которые должны быть всегда под рукой. Кстати, холодильник работает тихо, поэтому он идеально подойдет для студии. И главное, он действительно хорошо держит холод, поэтому продукты остаются свежими. Артикул на холодильник оставила в описании.